Плохо. Пока ужасно. Надо поляну какую-то. На такой X уже можно поляну ставить, это будет и нормально. Вот поляну этих мандаринов я ловил. Оу май! Это сколько денег, блядь? Подожди, на X9. Подожди, ну это X200, наверное, есть. А может и больше, блядь. Хорошие колокола, блядь. Этих 400, X500 добьет? А сколько он крутить будет?